Нончаки на шее. Вы э, откуда? Ну, там написано. Я вижу, у вас написано Россия. Это бывает. Иногда у нас работают средства радиоэлектронной борьбы. Я сам не знаю, откуда, понимаете? Mm -hmm. А учитывая отношение центральных властей к региону, тут уже и не понимаешь, что ли, это. Область, то ли республика, хрена знает. То ли область, то ли республика. Да, да. Вот помните, как вот раньше было в этой в сос... у моих соседей: то ли Донецкая область, то ли Донецкая республика. Теперь так и у нас, то ли Белгородская область, то ли Брянкорбелье. Хрен знает. Не знаю. Вот и я не знаю. А вы откуда из Литвы? Из Столица. Бывал, бывал. Правда, врать не буду, было это очень давно, в конце 80-х uh -huh. годов прошлого века. Но был uh -huh. приятно удивлен. Uh -huh. Ну, сейчас много зданий, много, много построек. Инфраструктура вся пошла вверх. Ну, ну Это нормально, все развивается. Это ж только вот область, пока она область обстреливает соседей, чтобы инфраструктура вверх не шла, а может когда республика будет, может все изменится Это про какую область? Про какую ну пока она же еще формально считается Белгородской областью, а у нас есть проект объединения Брянской, Курской и Белгородской областей в республику Брянкурбелия И отсоединение от, от Москвы, да вот Молодцы, ну хорошо. Ну, я считаю, нет, что это очень перспективно. Легче, наверное, оцениться какой-нибудь там Яку, там каким-нибудь, и там, там уже есть созданная республика, они даже свои конституции имеют. имеют. Согласен, согласен. Я изучал, читал состав Российской Федерации, и меня удивило, что в этом списке нет России. Нет России, нет. Ну, э, в советские времена были так называемые центрально-черноземные э, регионы России, помните? Mm -hmm. Но это никогда не было субъектом, да, тут с вами не поспоришь. Но придется, значит, создавать какую-то вот э, казаческую, что ли, республику, назвать ее Брянкурбелия, может, Ростов подсоединиться, как считаете? Не знаю, ну, там есть области, там есть области, конечно. В области. Есть. Я думаю, что это сделано осознанно, чтобы не провоцировать национально-освободительное движение казачества. Может быть, да. Вот разделяют, нас, да, так сказать, интерес... центральные Интересно, область. вот такой состав. Даже есть три города, которые федеративного значения. Почему три? Три, я читал. Какие? Сейчас я посмотрю. Москва, конечно. Ну, это понятно. Питер. Еще, еще один какой-то. Я не припомню. Сейчас я посмотрю. Состав. Я другое окно, другое экран поставлю. Состав Российской Федерации субъекте Российской Федерации. Там надо писать административно-территориальное деление, так точнее. О, три федеративных, это федер... города федеративного значения. Москва, Санкт-Петербург и Севастополь. Ну, Севастополь, ну, как разве же это российский город? Ну, так вот это, это просто подмяли конституцию, Путин взял и растоптал российскую конституцию. Разве можно включать Севастополь в состав России, ну это же это же нонсенс, согласитесь ну есть 40, 46 областей 9 краев 22 республики ну это все равно, если И... бы да, да, я понял вас, но Севастополь наверное это ошибка, роковая не ну, знаю, да, я читаю Википедию Интересно, а если прочитать Википедию в британском моем варианте, там тоже написано Севастополь? Я читаю в литовском варианте, у меня на литовском. И что, литовские авторы Википедии считают Севастополь... Не знаю, перевод какой идет, я не уверен, что будет тут Вот я тоже очень сильно сомневаюсь, что литовцы считают Севастополь российским городом. Очень сильно сомневаюсь. Да, очень интересно. Я белгородец, Белгород российским городом уже не считаю. Да не только я, даже Путин его не считает российским городом. А тут литовцы и Севастополь. Маловероятно, очевидно у вас автоперевод стоит. Это ведь не, не то, что тут литовцы, это на литовском языке мне показывают. Я включил, чтобы мне показывали на литовском. Может это прямой перевод какой-то. Или... Ну очевидно с российской, очевидно с российской. Российского идет. Очень интересно. Все, да. Есть Еврейская автономная область. Ну, это Благовещенск. Биробиджан А Биробиджан, да. Биробиджан, да. Да, да, да. да. Биробиджан. Ну, есть, конечно. Ну, прекрасно. Да. А вот русской нет. А знаете почему? Ну вот почему вот, интересно. Русских не существует просто. Их это все придумал Ленин в восемнадцатом ну, году. Я не знаю, как -то, я не историк, но в как в общем как тут история. Историки. Ну посмотрите. Интересно. Президент Российской Федерации э, недавно заявил, ну буквально несколько лет назад, что не существует украинцев. А я вот всю жизнь прожил в Белгороде, и совершенно четко знаю, что и мама моя, и папа, и бабушки, и дедушки были украинцы. А он говорит, что меня нет. Как же так? Меня нет, да, вот правда. Как это нет? И вообще, ну, украинский язык отличается от русского и своими там... Я два года, уже два с лишним лет слушаю украинские вести всякие там, новости. Я уже понимаю украинский язык. Я, я з народження знаю українську мову. Половина Білгородської області ну, розмовляє українською мовою. що, думаєте, я не знаю української мову своїх пращурів? Звісно знаю. Понимаю. Потому ми литовці, і рядом живемо в Польше, і польский язык как-то, ну, як как то чуть-чуть там розуміємо. А, а український, похожий на російський, на схожий, похожий. И не тяжело було розуміти і український. Але знаєте, що я вам скажу, якщо ви вже про це почали казати, як я почав цікавитися, порівнянням української та російської мови, з'ясувалось, що український слів більше, ніж російський, Ну, щонайменше вдвічі більше. Тобто... Е... Українських слов більше. Більше українських слов. А нам все время на, говорят на, на, на. про великий могучий русский язык. А оказывается, он да. даже бідніший. Я с русскими тут разговариваю, я спрашиваю. Например, на литовском языке подсолнечное масло есть, есть сливочное масло, есть моторное масло. Это на русском. И на литовском это и есть отдельные три слова. А, ну в украинском мове так. В украинском мове это что? Олея, масло, ну то ж. Так вот, ну, олея, масло. Масло. А, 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 а у русских не хватает слов. Они добавляют. Я еще потом издеваюсь над тем, что. Mm. Такие слова странные есть уже Член. Surprise, motherfucker. Что трудно было придумать член? вечера. Что он член и там, и член партии? Mm -hmm. Или стул? No. Сидим на стуле и как как им стулом? Но член ну, это ну. заимствованное слово, скорее всего. Откуда это? Почему <coughs> так? Ну, так знаю. небрежно так назвать членом? Уважаємо то чоловіка, чи ладно. Вибачте, я, я вам збрехав. Насправді, я не е, з Росії, я з України, з міста Харків. Ви мене вибачте за це. Ви мене за це вибачте. Е, але ну так складається, що я е, розмовляю переважно з московитами. А якщо вони бачать український прапор, ну в них в них і так з головою не в, в них і так з головою не дуже добре. А так вони ніби бачать москов, московські прапор прапори. Е, можна щось з, з них витягти. Ось то і все. Я з України, я з міста Харків. Ми з вами в прямому етері. Нас зараз не дуже багато, нас лише 75%. Але серед нас є літовці, це я вам точно кажу. Андріус, Абрамайтес, ваш земляк з Вільнюса. Зараз з нами в етері. Він, до речі, працює на вашому телебаченні у Вільнюсі. Не знаю, як, який канал телебачення, але знаю, що він працює на телебаченні. Ну пані Даля, ну і ще багато-багато у нас є літовців серед підписників. Так що, якщо ваша ласка, маєте бажання заходьте, долучайтесь до нашого етеру. Прошлым летом познакомился на начале рулетки с военными ну, солдатами, военным врачом. Я с ним ну, сейчас общаюсь. И вот прошлым летом выслал шины на его джип, а вот месяц назад я послал генератор. Ну, ему там нужно для какой-то медицинской аппаратуры, там сдох у них генератор. Мы вот так общаемся чуть-чуть. Дякую вам, дякую. І народу всіму, Литві, Литви я дуже вдячний. Ваша підтримка вона відчувається дуже сильно. дуже. Ну, ми маленькі, як можемо так допомагати. В, ви не маленькі, Тому ви сильні. Можна. Маленькі то ото паскуди в 80 кілометрах від нас. Оті маленькі, потворні, от, а ви сильні. І я бажаю вам ці, цю силу зберігати. І дякую за підтримку. Дякую вам за те, що ви сильні. Дякую вам. Заходьте до нас на стрім. Канал англійською називається Бас як Бас Гітара. Бас оф. Вимкнений. Ну, вимкнений бас англійською, Бас-офф. Можна дописати тут? Так, да, я зараз вам напишу. Назва каналу латиною на англійській мові. Бас оф. Ось так. Я колись був музикою, колись був бас-гітаристом, але це все в минулому. Дякую вам. Приємно було пообщатися з вами. Вибачте, що я не одразу сказав. Бо, знаєте, і в нормальних європейських країнах теж є. перевернуті на, е, е, е. на русском мире. Е, е. Тому там, я вибачаюсь. Я, общался, наверное, с русским блогером, так я там сорвался, уже нахуй его, извиняюсь. Добре, добре Добр. До побачення, Спасибо. дякую. Добр.